И второе, диоксид азота вырабатывается в носовых пазухах. А кроме того, правая ноздря обеспечивает левое полушарие кислородом, а левая ноздря – правое полушарие. Поэтому жена моя сняла вопросы давления во многом после того, как я ей рассказал, как нужно по-настоящему промыть и прочистить нос, как нужно дышать носом и как нужно на ночь, раз уже такой привычки нет, заклеивать рот ленточкой, что я делаю по совету лучшего специалиста в России по этим вопросам. Я сам удивительно это изобрел, а потом это прочитал у Ксении Пушкиной, которая профессионал в этих вопросах. Она говорит, если вы уж привыкли неправильно жить, на первое время, чтобы восстановиться, заклеивайте на ночь рот пленкой. Я вначале неправильно это делал, сейчас нашел, значит, в аптеке медицинская пленка на нетканной основе, она вот прям такой ширины как раз, и я вот каждый вечер раз наклеил, ни храпа, ничего.